Всем привет! Сегодня в первой главе Метель будем получать секретную маску кролика. Погнали! Нужно выбираться отсюда. Смотрим. Спаун. Болторез. Начать вот здесь будет молоток. У нас пароль 1039. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. 1039. Так, погнали. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Видимо, показалось. 12 часов ночи. Почему-то мы с мамой не спим. Вопрос, почему? Метель! Кстати, я могу вам сделать типа метель. Могу вам показать. Типа мой дом это метель. Упор это смотри. Черт! Какого черта? Упор это метель. Современный. Там коллап у нас был, да? Блин, продумка. Ну, странно. Тараканы с меня. Да блин, он меня палит, он меня Даня называет. Блин, не по названию, как просто должен. А просто называет меня Даня. Он мое имя палит. Так, Если погоди-ка. фамилию будешь равно еще говорить, будет я тупо... не знаю, Что-то как здесь не так. называть. Видимо, показалось. Так. А, я тупой. Что там? Какого черта? Макс, мне тебя просил. Я не знаю, помните в прошлой серии? Наверное, нет, потому что я ее только сейчас закачиваю. Делаю. Вот рваный мешок. Кстати, аватарка там крутая, прям очень крутой момент я заскринил. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Все так. Видимо, показалось. Он не видит разбитое окно, не видит это, не видит это, не видит это. Черт! Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Олень из будущего. Давай, давай, быстрее! Олень из будущего. Блин, опять опоздал. Тёма, о, котик, привет. Иди сюда, кот. Олень из будущего.
Смотрите, пароль у меня. Ой, другой у меня, например, 4. Тоже не готовится пароль. 4-9. Вот еще можно сделать суперкадр. Вот еще суперкадр. Вот еще суперкадр. Можно даже дверь закрыть, панель выключить. Как-то вот так. Идем к вышке. Вот вышка, она рядом с ходом. Или выходом для или для Юдина, если будем проходить бесплатно концерту, я вам тоже говорю. Так, 490. Значит, что у нас пароль? 490. Погнали. Не, ну там реально это крутой скрин. 490. У нас здорово, пятник. Так, пишем. Вот и басмаска. Лучше на кролик. Так. Ну там. Лампочки нет. Да. Здесь все пусто. Все да, все пусто. Здесь провод просто висит. Так, ну за сколько мы пройдем? Так, песик. Да-да. Да-да. Вот это называется очень супер. Вот так называется метель. Так. Давай садись. Хорошо. Мы получили кролика и просто за 8 минут. На этом мы видео заканчиваем. Всем пока. Ой. Быстрее видео.